Всем привет, с вами питомник Добрый Кролик, и сегодня поговорим о том, почему вдруг ваш кролик начал отбивать морзянку, сидя у себя в клетке. То есть стучить лапой, что, собственно говоря, это значит. Ну, на это есть несколько причин бывает, и самая главная причина у домашних декоративных кроликов для постукивания лапами, прям такого для громкого проявления, это какое-то недовольство. Чем оно может быть вызвано? Чаще всего, скажем, такое проявление недовольства у них происходит, когда вы вдруг залазите к ним в клетку с целью уборки, либо с целью перестановки. Вот. То есть вы там домик двигаете у них в клетке, может быть миску, может быть лоток. Сравнить это можно, например, как вы сидите у себя в комнате своей личной, кто-нибудь заходит, начинает у вас там диван двигать в другую сторону, шкаф переставлять в твердой уверенности, что он гораздо лучше знает, как вам нужно жить в своей комнате. Примерно то же самое у кролика. Вам может казаться там неудобно, грязно, еще что-нибудь, но кролик там уже обжился, и он тем самым высказывает свое недовольство, начинает стучать лапой. Что с этим делать? Ну, я в этом случае, если вдруг есть такие кролики, скажем так, недовольные сменой обстановки, когда к ним лезешь, я просто беру кролика, пересаживаю в какую-нибудь там переноску, либо в другую клетку, и в этот момент произвожу уже уборку клетки. Все просто. Также кролик может стучать так лапой при смене обстановки. То есть вы его там также пересадили в другую клетку, вынесли погулять. Вот у нас, например, вот эта девочка. Сама по себе она очень спокойная. То есть вы берете на руки, у нее кличка у нас Тряпочка. Ее берешь на руки, и она просто вот так вот у тебя висит, не дергается. Ну вот поэтому она у нас под кличкой Тряпочка осталась. Много там было у нее разных имен, в итоге просто это прижилось. Но она начинает стучать лапой, когда ее, например, выносишь погулять на улицу. То есть у нас там есть вольерчик какой-то небольшой, для нее это новая незнакомая обстановка, и она начинает постукивать лапой. Ну, буквально через 5-7 минут это проходит. То есть новая обстановка тоже может вызывать такую реакцию. Дальше. Следующее постукивание лапой, если вдруг у кролика душевное равновесие нарушено из-за того, что он вдруг чего-то боится. Он чувствует, что рядом опасность. Таким образом, он, скажем так, в природе оповещает сородича о том, что надо быть начеку. Возможно, скоро придется с этого места убегать быстро. У кроликов коммуникативные функции языковые не очень развиты. То есть переговариваются, звуков они никаких, по сути дела, не издают. Поэтому они стучат лапой. Это в принципе, в качестве опасности они могут это делать, то есть предупреждение об опасности. Но для домашних кроликов это редкость, потому что большинство из них дома ощущают себя в полной безопасности, поэтому такое вы из-за страха можете услышать редко. И третья причина, почему лично я видел, когда кролик бьет лапой, и частенько вижу, а обычные люди обычного этого не видят, потому что у них один кролик живет дома, это когда после случки мальчик отходит от девочек, то есть после спаривания самец отваливается, и в 99% случаев он начинает стучать в клетке рядом с девочкой лапой. То есть он с нее там отвалился, и начинается вот такое вот прям постукивание лапой. Что конкретно это значит, я не знаю. Вот, но вот после спаривания мальчик постоянно этим занимается. Если вдруг вам было полезно это видео, не забываем поставить лайк, подписаться на наш канал, иначе мне придется стучать лапой, показывая свое душевное, скажем так, расстройство. И не забываем, что у нас есть наша группа ВКонтакте, наш Инстаграм, ссылки на них я, как всегда, оставлю в описании под этим видео.